там это все, 6 соток вы знаете что такое 6 соток это 50 шагов туда и, и, это невозможно и, возможно, и даже все можно. и какие и потом опять смотрю одни и те же что на работе у меня у меня тысячи человек было подчинение mm -hmm. творческих людей это режиссеры художники mm -hmm. операторы mm -hmm. там это знаю, как справлялся? вот так справлялся, как нормально справлялся сейчас все ученики стали мои все начальство Жизнь нормальная, и кластеры, дай Бог, только здоровья, Ну вот и, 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 и. первый раз за 40 лет в больнице лежал, ну в больнице лежал, я считаю, в санатории я лежал, в Измайлово у нас отличная больница, такая наша, не трёх, понимаешь, обслуживание такое, чистота. Я так учил, я, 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 я один раз был тоже в санатории в 4-м управлении, в Кисловодске. Ага. Ну, я в Турецке года был населенный и пришел ну, в току вообще. Знаете, что тут молитвы? Ну да. Но это 45 тому назад. А после ага. мне сказали, ну, когда-нибудь проезжайте где-нибудь там. А я как раз Александр, знаете, тут был Брежнев. Александр у него помощник. А у нас 27 лет да. водит. Знаете, помните это? Было? У -у -у -у. В моем объединении. Кармен у меня работает. Знаете, такого карман? Да, работа? да, я да, знаю, Но, на, который, ты ты да? на 20 лет или на 30 лет я не обращаюсь. Тогда это делаю. Да. А это сейчас сейчас даже уже хорошее. Да, что там знаю. уже все по блату, там, да, там уже буду. работает режима, уже не делается. Это я попал, вы знаете, я ездил, начиная от Хрущева и кончая от Горбачева. Вот последняя поездка была в Мурманск, в Тольятти, и, и все имел, и, и все горело, все, все было. Из-за и меня начальник этого всей этой охраны, вот, Черненковской, и Горбачева на Италию приходила. Умер для меня. Больше пришел. Его ненавидели, так как Ну как, получилось. Мы снимали в Кремле. А это говорит, не ну, могу. Все есть, но не могу, тут разрешить. Нужно позвонить и, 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 как говорится, спросить. Uh -huh. я кому-то. Черненко подошел, а мы ее. Потом, потом, перед ним с пистолетом стоят, понимаете, и говорят, звони ему, мужу, что тебе капец вызывай, там, говорится, выкупы давай. Если он сам звонит, а я говорю, нет". И нет. ним, А он пожилой То есть он упал. Вот этого, ну, он служак, а настоящий. И не так, как я там, мне пусть будет Всевышний звонить, но я скажу, ну, уважаю вас, ну, вот. А это же служата, всю жизнь, а ему сам Терненко позвонил. Да. Вот. И он а упал, друг, другой его дежурный подбегает, говорит, Константин Устинович, что случилось? Я говорю, это не Константин Устинович, а Владимир Николаевич. Черненко, только Владимир Николаевич. Как? какой Владимир Николаевич? Я говорю, центральный студент документальный фильм. А как вы на этот телефон вышли? А очень просто, говорю, набрал и вышел, вышел, ну, вышел, да, и говорит, а что, какой вопрос вы хотели решить? Я говорю, вопрос, как э, э, хотел сказать мой дед, я говорю, Константин Устинович должен сейчас... Это просто хочу дочери уже его взять, Вроде бы, пачки.